Здравия тела и ясности ума, дорогие друзья! Сегодня я расскажу о применении препарата Болюс, кашель и охриплость в терапевтических и профилактических целях. В качестве основного терапевтического данный препарат применяется при острый ларингит, хронический ларингит, острый фарингит, хронический фарингит, острый бронхит, хронический бронхит, трахеит, трахеобронхит, острые респираторные вирусные инфекции с выраженным кашлем и охриплостью, постинфекционная охриплость голоса, функциональная дисфония, воспалительные заболевания верхних дыхательных путей с кашлем и раздражением слизистых оболочек. В качестве составного компонента микстур и терапевтических комплексов данный препарат применяется при следующих заболеваниях: хроническая обструктивная болезнь легких, бронхиальная астма, пневмония, хронический тонзиллит, аденоидит, гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь с ларингофарингеальными проявлениями, рак гортани, рак глотки, рак бронхов, рак легкого, постоперационная охриплость после хирургических вмешательств на органах дыхания. В качестве профилактической терапии препарат применяется при следующих симптомах, состояниях и заболеваниях: сезонные острые респираторные вирусные инфекции, хронический фарингит, хронический ларингит, хронический бронхит, раздражение слизистых оболочек дыхательных путей, сухой кашель, голосовое перенапряжение, снижение местного иммунитета слизистых оболочек. Основные фармакологические свойства препарата: противокашлевое, отхаркивающее, муколитическое, противовоспалительное, антимикробное, антиоксидантное, спазмолитическое, смягчающее слизистые оболочки, иммуномодулирующее. В соответствии с фокусными фармакологическими свойствами и доказанной эффективностью препарат можно применять как замену следующим химически синтезированным препаратам: амброксол, бромгексин, ацетилцистеин, декстрометорфан, кодеин, фенспирид. Дорогие друзья, расширенную информацию об истории применения препарата, его фармакологических свойствах, противопоказаниях, фармакокинетике, фармакодинамике, механизмах действия, биобезопасности, противопоказаниях и дозировках вы можете получить на официальном сайте Азия Биофарм на странице описания данного препарата. Применение препарата в терапевтических целях осуществляется после консультации с лечащим врачом или профильным квалифицированным специалистом. Вы можете задать ваши вопросы по препарату и его использованию в специализированной конференции, а при необходимости записаться на прием к специалисту интегративной медицины. Ссылки в описании к этому видео. Будьте здравы и до новых встреч!